Привет. Мы все в сервисном центре, значит, что? Что мы здесь будем делать? Наконец-то регистрировать наши номера коррупции. А, вы ну, не зарегистрировали? <свят> не зарегистрировали, да. Мы так вот ездили на них несколько времени и вспомнили, что их надо их все-таки зарегистрировать. Да. Поэтому сейчас мы этим не займемся. Артур, а как так склалось, что мы столько времени ездили на зарегистрированных номерах? Ну, потому что мы давали машину клиентам. А, а потом, я если да, бы ну, ничего страшного, коррупция в платила. штраф платы. Коррупция. Да? Конечно. Мы платим всегда штрафы за наших клиентов. И а... я более того напоминаю, когда э, наш клиент берет нашу подменную машину и едет по автобусной полосе, все штрафы, которые приходят за автобусную полосу, коррупция тоже оплачивает. Ага. А скажи, пожалуйста, вот мы зараз зашли с тобою, uh -huh. так без очереди, без ничего, это потому что мы с таким номером нас пропустили? Че тут какие связи есть? Нет, нет, никаких связей нет. Наверное, потому что такие номера у нас. Точно? Связей у нас никаких нет нигде. Мы, не без... мы взяли тамончик заранее, заранее зарегистрировались и пришли назначенное время. Ну хочется верить, конечно, да? Но сейчас тут ребята. Только так. Начисто. У нас все по закону. Вы снимаете скрытой камеры? Хвастайся. А что хвастаться? Все. Номера у нас, вот мы можем посмотреть. Номер, индивидуальный номерный знак коррупции у нас сбит. Поэтому все. А я вас витаю. Я вас тоже.